Сегодня вернулись 31 человек. Люди, наши люди, наши украинцы, которые были незаконно осуждены в Белоруссии. Кто, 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 многие из вас до да, кричат, что там такой типа классный президент, там порядки и так далее и тому подобное. И вы сами видите, что в отношении наших нашего народа, у кого есть своя позиция, не поддерживать то, что происходит, это не поддерживать войну, не быть зомбирован. И, к сожалению, наши люди попали под репрессию, и, к сожалению, их сажали в Беларуси. Спасибо всем, ну, многим странам, да, которые участвуют в возврате наших людей, не только с со стороны агрессора, это с Россией, но и со стороны, которая поддерживает страну агрессора, это Белоруссия. Идем дальше. Уже все видели, да, что Россия воюет с гражданскими людьми, пытается это разбомбить ТЭС для того, чтобы а с кем они воюют. Они воюют с малыми детьми, они воюют с пенсионерами. Пытаясь оставить э, людей э, без света, без отопления, без газа, без воды, и э, кто-то верит еще в ту пропаганду. Да, ну, верят в те, которым нужны деньги, которые целуют своего, своего идола в жопу, в прям смысле этого слова, и радуются тому, что уничтожаются города в Украине стираются с лица земли да и погибают люди ну все еще раз говорю все кто поддерживает войну в Украине я хочу чтобы лично вот личное мнение да чтобы получили то то что вы поддерживаете и то, что вы считаете нормальным и начебто адекватным. Идем дальше. Обращаюсь к украинцам. Значит, все, кто будет брать помощь, в вечер, Евгения, именно помощь, это малозабеспеченные, там, ВПО и другие, готовьтесь к тому, что к вам придут домой, будут лазить везде, в прямом смысле этого слова, смотреть, как вы живете. Это не только они будут лазить по холодильникам, да, какие у вас обои. Это будут лазить, сколько у вас, смотреть, сколько у вас парштанов, обуви, трусов, бюстгальтеров и так далее и тому подобное. То есть гуманитарную помощь, которую нам приходит из Европы, которая нам положена, Значит, они ее распределяют так, как они хотят, при том, что она положена всем без исключения. Еще раз говорю, несмотря на какие, какие у кого зарплаты, ну почему-то они решают э, ее забрать себе, э, потом дать вам 6,5 тысяч и прийти вас еще домой терроризировать, куда вы их потратили. А у вас должны быть обязательно чеки. Чеки на те же трусы. Чеки на те же штаны, и так далее, и тому подобное. Юмор юмором, а вы знаете, ну, это ненормально. Ну, это личное мое мнение. Ну, идем дальше. Значит, не скажу, в каком городе в Украине. Произошла ситуация. Военные со своей женой взяли машину с площадки, не посмотрев документы, а именно не посмотрев тех паспорт, где была, где стоит печать, на тех паспортах не для продажи. И, и что самое интересное, самое интересное, вот хочу обратиться вот этим площадкам, да, которые они пойдут вместе с собой к обзору. Хочу обратиться, кто держит площадки, да, и где написано не для продажи, а машины это для гуманитарной помощи на чем вы наживаетесь? Вот мне непонятно. Мы собираем да, на машины, чтобы возить наших ребят, пораненных, да, чтобы наши ребята выполняли боевые задания, а вы берете и торгуете этими машинами. Ну, я думаю, что все-таки вами надо заняться. Но, ну, как обычно, мы знаем, да, что там есть всегда крыша, кто-то их крышует, не может быть, что те машины, которые да, заезжают да. <coughs> не для продажу, как гуманитарная помощь, они продаются. И я думаю, что все-таки это должно отслеживаться. Дальше идем. Ко мне обратилась семья военных. Значит военный воюет с прошлого года но у него очень большие серьезные проблемы со здоровьем очень серьезные о чем есть документальное подтверждение вплоть до того что он не раз попадал в реанимацию и что делает его воинская часть а воинская часть я пропускаю пока и пропускаю умышленно неправильно делает направление вЛк для того, чтобы человек вернулся обратно в воинскую часть и ждал, пока этот документ ему переделают. К сожалению, документы ВЛК делают они почему-то это долго. И еще такой вопрос, почему ребята, которые срочно потребуют перепрохождение ВЛК именно для списания за станом здоровья, должны находиться в воинской части, подвергать свое здоровье опасности. В данном случае о этого военного диабет, диабет второй степени, он не может без инсулина, он колется каждый день. Недавно он был в реанимации опять, на что есть тоже выписка, есть заключение. Помимо того, что у него диабет второй степени, у него проблемы гипертоничных хвороба, да, плюс у него проблемы с сердцем, есть тоже подтверждение, Значит, вчера э, этот человек обратно э, с гипертоническим кризисом уехал по скорой в больницу. И, соответственно, мы будем писать э, звернение, да, с приводу того, э, чтобы человек не ехал в воинскую часть за направлением на перепрохождение ВЛК на, для списания его за здоровья. Потому что ему надо будет делать э, инвалидность, чтобы он находился э, за местом проживания под наблюдением врачей. Хочу обратиться к дебилам, которые постоянно мне говорят, что я получаю донаты. Еще раз повторяю, что канал Желу Рустебна не монетизирован. Деньги я не получаю. Ну, для, это для тупых чтобы вы знали. Там номер карточки где-то висит, ну, то мое личное дело. Пусть висит, мне, в принципе, это не мешает. А то, что вы считаете, что я захожу за донат, то вы глубоко придурки ошибаетесь. В отличие от вас, даже если бы у меня был бы мотинизированный мати... канал, это мое личное дело. Но я не пришла ни в какую страну не убивать, не выяснять отношения, не отбирать жилье, не отбирать жизни и так далее и тому подобное. Вот и все. И никого освобождать, как это на черта делаете вы. Идем дальше. Значит, появилась программа, что военным хлопцам будут надавать житло. Кто же чув, то не чув. И я так понимаю, что особо в очереди стоять не надо будет. Поэтому я считаю, что хлопцы, да, которые воюют, и их семьи, которые втратили житло, да, и мужья у них воюют, все-таки в первую очередь ниж службовым посадовым особам, нашим хлопцам надо надавать жилье и не отбирать. Еще раз повторяю, и не отбирать жилье, вписан ты в этот ордер, есть у тебя ордер, нет у тебя ордера, служебное это жилье, не служебное это жилье, да. И, соответственно, не отбирать жилье военных и, соответственно, у них, у их же родственников. Наоборот, ситуация, которая произошла с уст Дональда Трампа, все мы видели, весь интернет обсуждает, да, мы должны, нас должна как украинцев сплотить. Я вам хочу сказать, что в данном выпадку я поддерживаю гранда Конституции, а именно Владимира Александровича Зеленского, чтобы он не шел на ту фигню, которую нам пытаются навалять. Предложить, навалять, тому що что... вірити Росії не можна, поступатися їй не можна, не нельзя... тоді поймається вопрос, за що гинуть і воюють наші хлопці, сколько було знищено да, городов і пол наші хлопці загинули. И еще хочу сказать, в подтверждение своих слов, что, напоминаю, что наши хлопцы, когда гинуть, наши хлопцы – это герои на щите. Герои. И напоминаю, когда проходят обмены, все прекрасно помнят, мы надеемся, что обмены будут продолжаться, как наши люди встречают наших хлопцев. И нема... нет чужих. Вы сами видите, как это красочно. Но я хочу сказать еще больше, что со стороны, вот в ТикТоке очень много видео, где сами жители Украины-оккупант а, говорят, что у них приходит груз 200 в цинковых гробах. Я, если честно, я, конечно, охренела. Ну сам, вами вот эта фраза, да, вот это выражение этих слов, ну, для меня это, конечно, ну, в принципе, чего они еще больше зарабатывают. За зелье уже никто не хочет гибнуть. Я тебе хочу сказать э, тупое Кобзоновское чмо. Наши хлопцы пришли воевать не за президента. Наши хлопцы пришли защищать свои земли и свои родины. А самые свои своих мам, своих детей, своих жен. Это ну, для тебя, чтобы было понятно. Это чтобы вы знали. Скажу одно, что сдаваться мы не собираемся. Лично я еще раз говорю, что в Рашке жить я не собираюсь. Потому что куда бы Россия не пришла, об этом говорит даже открыто Азербайджан, вы несете только смерть. И оно, в принципе, так оно и есть. И я нахожусь у себя дома на своей земле. А Тикан-Тебе это только Кобзона. Так а мне ваша рашка не надо. Я еще раз говорю, что экономика в стране агрессора падает. Значит, кто уже видел видео, весь ТикТок уже забит, что э, люди Донбасса хотят вернуться обратно в состав Украины. Вы знаете, ну, в принципе, это сколько лет им надо было осознать что они находятся в оккупации, в прямом смысле этого слова. И до них наконец то дошло, а дошло путем, когда у них начали забирать работу, когда у них нет воды, когда у них начали забирать жилье, вот тогда до них дошло. Вот и все. То, что происходит у нас в Украине, внутри страны, это касается лично Украины, лично нас. Вы варвары, вы не славяне, вы варвары. Вы никакого отношения, никакого отношения, то, что у нас творится внутри страны, вообще не имеете. То, что вы на своей Иркутской области, у вас уже заехали Китай, и Китай нагибает ваших же Китай. Нагибает. И это говорю не я, это говорит весь интернет, особенно ТикТок. Это информация в открытом доступе. Сейчас вы будете кричать, что, конечно, это неправда, что это в чёс. Но это понятное дело, сейчас боты понабегают. Дальше возьмем Брянск. еще раз напоминаю, когда женщина-активистка вышла, чтобы снести барак, чтобы людям дали новое жилье, чем оно закончилось. Закончилось тем, что женщину посадили, а остальные жители данного дома так и остались жить в этом бараке. И, соответственно, замолчали. То есть людей запугали. Понимаете? И если вам не заблокировали ТикТок, то можете свободно смотреть роликов это достаточно. Поэтому, в принципе, если оно вам надо. Хочу сказать одно, что не все в России поддерживают войну, в Украине не все. И я вижу это по многим комментариям. Спасибо. По многим комментариям, особенно на канале Владимира Золкина и Дмитрия Апостола, да, именно даже есть, очень многие извиняются, то, что происходит, то есть кто не поддерживает войну. И во многих у нас, когда прилетело в Тернополь, все прекрасно помнят, у нас погибли детки, у нас в Запорожье недавно прилетело, и есть комментарии россиян, которые извиняются, которые говорят, что мы не поддерживаем войну против Украины, но мы ничего не можем сделать. Вы можете сделать. Вы можете просто не идти. Вы можете не выполнять а, злочину в козивку своего царя. Понимаете, просто не идти сюда. И кто смотрел недавно видео, кто не смотрел, когда сами россияне дают интервью, они в шоке от того, что придя сюда, их даже не ждут русскоязычные. Их не ждут, их, не, их тут не ждут. Понимаете? Вот и все. Поэтому я хочу сказать, когда до россиян действительно дойдет, что на самом деле происходило, и как вас обманули, ваш царь, вот тогда вы поймете. Ну, вас как и гнали, так и будут гнать на убой, вы есть мясо. Да. Об этом открыто говорят, это говорю не я, это говорят в интервью ваши же именно ваши говорят, что они мясо. Дальше напоминаю, что вы фолуете людей якобы большими зарплатами, да, вахтовым методом. Это страны Казахстан, это страны Узбекистан. де ви обіцяєте огромные зарплаты? А на самом деле, когда человек приезжает в вашу страну, вы люди, а говорят: а, ты хочешь большую зарплату? Сейчас получишь якось так. Поэтому мы держимся. Перемога будет только за Украину, нам дуже тяжко. Нам дуже тяжко, дуже тяжко. Але ми повинні триматись і розповідати нашим нащадкам те, що відбувається. Все буде Україна, перемога буде тільки за нами. Щиро дякую Збройним силам України і другим спецслужбам за захист нашої держави. На зв'язку!